Гитарное и не только. Все об инструментах от Олега Ратушного. Дорогие мои, рад приветствовать вас в эфире программа «Гитарное и не только. Все об инструментах» от Олега Ратушного. Меня зовут Олег Ратушный. Не переключайтесь, в эфире программа «Гитарное и не только. Все об инструментах» от Олега Ратушного. Дорогие друзья, сегодня в программе «Гитарный баттл». Да, друзья, да. Опять-таки по вашим просьбам. Я знаю, как вы любите гитарные баттлы, сравнения в моих программах. И очень рад, что вы на это так ярко и бурно реагируете. И сегодня вот такой вот замечательнейший, уникальный будет баттл. Вы обязательно его увидите, услышите. Не переключайтесь, оставайтесь со мной. В эфире «Гитарное и не только. Все об инструментах» от Олега Ратушного. Итак, друзья, сегодня в программе «Баттл» битва двух уникальнейших гитар. Да, друзья, гитары 1976 года. Да, вы не ослышались. Инструменты прошлого века, но в прекраснейшем рабочем состоянии. Все с ними замечательно, прекрасно. Они красивые, они живы и продолжают жить в наших руках. Да, друзья. Сегодня битва WESTMINSTER STRATOCASTER и GRECO SUPER SOUNDS STRATOCASTER. Оба инструмента 1976 года. Итак, смотрите, слушайте, оставляйте комментарии под этим видео. Какая гитара вам понравилась, какая, может быть, не понравилась. Может быть, что-то еще хотите сказать или написать. Не стесняйтесь. Также можете присылать мне личные сообщения. Итак, друзья, let's get ready to rumble! Как говорил известнейший ведущий Майкл Баффер. Да, друзья, мы готовы к этой гитарной битве. Итак, гитарный баттл для вас. В эфире программа «Гитарная» не только. Все об инструментах от Олега Ратушного. Да, друзья, комментируйте, пишите, жду ваши оценки. В эфире «Гитарное и не только». Все об инструментах от Олега Ратушного.
В эфире гитарное и не только. Все об инструментах от Олега Ратушного.
Гитарное и не только. Все об инструментах от Олега Ратушного.